видов. Пижамный утренник. Пижамный утренник, а чего? Наташа, у тебя какая пижама? У меня робот тюремный. Каждый костер когда-то догорит, ветер залу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегут силы и дрова, зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, его костер взовьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не смог, но без потерь дождю за теплых дней. Ты был неправ, ты все спалил за час, и в этот час большой огонь не угас, но в этот час стало всем теплей. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Спасибо. Это была Дыбашина. А теперь я должна мучиться, что ли? А теперь мы должны. Чтобы знать загадочный миф. Понимаешь? Да.